Ребята, а это еще одно видео. Ну да, сейчас уже через несколько минут я выпускаю. Короче, как я разбираю свой домик. А сейчас я выпущу. А сейчас я буду кормить собаку. То есть Марту и Симу. Берем для Марты. Берем для кота. Сначала Марте кладем. А сейчас тебе, Сима. Шарок тут помол. Сейчас им жди. Так, это все застегну. Короче, да, ребят, пришло время для актива. Конечно, если вы будете подписываться, ставить лайки. Ой, нет, да, были. Теперь пока. Так, ребят, постойте, пока тут сейчас. В Роблоксе я даже понимаю. Ник у меня не лимон, а первый раз. Потом увидим. Знаете, потом можно будет по туалет. Вот они доедают. Кот, ну, уже доедает, там тоже. Собаку что съела. Всем пока, ребята.